Итак, дамы и господа, всем привет. Сегодня у нас шоу бляха-муха. Какого хрена гидрокомпенсаторы стучат на моторе М111, блядь. В таком вот, в говне, блядь, ебаный поддон. Ну и вся такая херня. Масло не так давно меняли с промывкой, и после промывки гидрокомпенсаторы застучали. Вот сейчас будем снимать поддон и смотреть. Почти 400 тысяч пробега, блядь. Подушку открутил от двигателя. Болт. В Германии на заводе прикрутили его, так никто ни разу еще не откручивал до меня. Вот это качество, блядь. Вот это делали тачки. В натуре, блядь, он новый. Так. Сняли, значит, поддон. Это вот М111 W202. Кто поддон собирается снимать, тягу эту реактивную, блядь. Короче, стабилизатора. Можете сразу откручивать. Двигатель тут надо пиздец как высоко задирать, чтобы это все дело. Ну, короче, поддон, чтобы достать. Сейчас вот я недостаточно задрал. Поддон не вылазит. Суть не в этом. Достали, значит, самый насос на свет Божий. Вот камера, походу, не увидит. Но там в сеточке, там я вот вижу, там жесть. Сейчас вот буду разбирать это все дело. Ну, соответственно, включу камеру, я сниму. Короче, вытряхну оттуда вот какую-то вот такую требуху. Вот еще хреновая гора. И, короче, там ее тоже пиздец сколько много. Пиздос какой-то. Ну, будем надеяться, что шум компенсаторов как раз таки из-за вот этой вот забитости в масляном насосе. Итак, что у нас по насосу? Значит, здесь у нас стоит обратный клапан внутри. Извлекли. Вот в таком вот он состоянии. Короче, давление он ни хера не держал. Запчасть эта ебучая стоит 5000 рублей. Дешевле купить новый насос. Остальное, ну, все отмыли как новенький. Ситуация теперь заключается в другом. Как сделать вот эту вот ебалу. Делать будем ее из вот этой вот болванки алюминиевой. Ну, как сделаю, покажу. Итак, что мы имеем? Был у нас вот, значит, вот такой вот поршенек, который стоит
в насосе, который сбрасывает давление, который был изготовлен, бляха-муха, из пластика. Ну, по всей видимости, это все было сделано для того, чтобы он пришел вот в такую негодность, и двигатель от масляного голодания дал клина. Но мы изготовили новый из алюминия. Сейчас еще одну детальку тут доточу, сделаю, и все это будет вот там нормально стоять. Все, пока все. Итак, значит, у нас получился вот такой вот двухсоставной клапан. Теперь у нас что? Здесь вот видно риски в насосе. Сейчас плоскость шлифанем. И все, и можно будет собирать его обратно. Будет как новый. Так, ну вот, плоскость шлифанул. Здесь вот эта вот риска, она такая достаточно глубокая была. Тоже нецелесообразно дальше что-то шлифовать, потому что корпус начинает шипаться. И что у нас? Вот по маслоприемнику. Что-то так подумал и решил, по-моему, это надо отсюда вот так отрезать, потому как весь бутер, который собирается, он всасывает, он все там остается. И, допустим, когда масло меняешь, сливаешь, он так там и остается. А если мы это все дело срежем, то у нас вполне вероятно, что весь бутер будет сливаться в ведро. Ну все, насос готов, собран как новенький. Теперь у него правильный маслоприемник. Так, маслонасос у нас теперь уже на месте, дома. Поддон очищен, отмыт, тоже как новенький почти. Датчик уровня масла уже приклеил. Сейчас все обезжирим герметиком и тоже туда, домой. Так, ну что, как-то вот так все собрал, запустил. Ну и как слышно, компенсаторы не стучат. Так что, пацаны, дело бывает не всегда в компенсаторах. Дело может быть вот в этой херне, блядь, в насосе, ебаного. Так что не спешите менять компенсаторы. Ну все. Всем удачи. Пока. Ну и напоследочек.